Почему именно так? Ну, первое, все-таки довольно толстая прочная плита, 3, 4, 5 сантиметров. Получается большая аккумуляционная масса. Камин нагревает эти плиты, и эти плиты потом отдают тепло в помещении. Монтаж. Монтаж этой облицовки в данной ситуации, ввиду ее сложности, занимает 2 дня. Может быть там и 3 дня, там, в зависимости от разных условий. Но в целом, то есть по стандарту считалось, что облицовка камина, если бы у нас был бы доступ, то есть как бы за день при предподготовке можно это монтировать. Аккумулирующий эффект, и сами плиты имеют хороший внешний вид, не требующий дополнительной облицовки. Мы будем рады вам помочь, чтобы организовать в вашем доме уют и тепло. С любовью, наша команда.